царь! Страны той, государь! Во все время разговора он стоял позади залога. Речь последняя по всему полюбил. Будь царицу и роди богатыря мне к исходу сентября. Вы ж голубушки-сестрицы, выбирайтесь из сестрицы, поезжайте вслед за мной и за сестрой. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха. Все не вышел царь-отец, все пустились во дворец! Oh!
что донес ему конец, в гневе начал он чудесить и конца хотел повесить. Но смягчившись, на сей раз дал концу такой приказ. Ждать царю возвращения для законного решения. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ты гулива и вольна, плещешь ты куда захочешь, ты морские камни точишь, тупишь берег ты земли, подымаешь корабли, не губи ты нашу душу, выплесни ты нас на сушу. И послушалась волна, тут же на берег она бочку вынесла легонько и отхлынула тихонько. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. И единородный Сын и Слове Божий бессмертен, святым. Мать с младенцем спасена, все мы чувствуем, она мой сбочи. Бог, неужто их покинул? Очищися от святые водород, и цели немножко, как бы здесь на двор окошко нам проделать. Молвил он, вышиб дно и вышел вон. Смерть и смерть поправы, единцы святые, тройцы, прославляем и Отцу, прославляем и Отцу, и Святому Духу.
что стрела пропала в море. Это горе, сильно горе. Хочу тебе добро, сослужу тебе потом. Ты не лебедь ведь избавил, девицу в живых оставил. Ты не коршун убил, чародея подстрелил. Век тебя я не забуду. Ты найдешь меня повсюду. А теперь ты врагись. Не горюй и спать ложись. Улетела лебедь птица. А царевич и царица целый день проведши так. Лечь решились. Цель за ночи, идя вяз перед собой, видит город он большой. Стены с частыми зубцами и за белыми стенами блещут маковки церквей и святых монастырей. Он скорее царицу будет. Да, как ахнет. То ли будет, говорит он, вижу я, лебедь тешится моя. Мать, и сын тут как рад. И вступили за ограду, оглушительный перезвон поднялся со всех сторон. Come on.
горле не болит, и ответ держать велит. Чем вы, гости, дорого ведете? И куда теперь плывете? Чернобурный лесами, а теперь нам вышел срок, едем прямо на Москву, мимо острова Буяна. Царство славного Салтана! Им вынужден тогда, добрый путь вам, господа, по морю, по океану, славному царю, по Салтану, от меня ему поклон. Душой печальный, провожает река Дани. Глядь, поверх текучих вод лебедь белая плывет. Ой!
там гостей сажает за свой стол и вопрошает. Ой, вы гости, господа, долго ли ездили, куда? Ладно, в замке или худо? И какое в свете чудо? Корабельщики в ответ. Мы объехали весь свет, в замке житье. Худо, в свете живет какое чудо. В море остров был крутой, ни привальный, ни жилой. Он лежал густой равниной, рос на нем дубок единый. А теперь стоит на нем новый город с дворцом. Златоглавыми церквами, стрельмами до сада. А сидит в нем князь Гвидон. Он прислал тебе поклон. Царь стал там делиться чудом. Молвит он, коль жив я буду, чудный остров навещу. У Гвидона погощу. Как ткачиха с поварихой, с матерью папой поварихой, и котят его пустит, чудный остров навестить. Уж, диковинка, ну, правда, подмигнув другим лукаво, поварихой говорит. Город у моря стоит. Знайте, вот что не безделка. Ель в лесу, под елью белка. Белка песенки поет, да орешки все грызет. А орешки просто, в них скорлупки золотые, ядра чистые изумруд. Вот что чудом-то зовут. Вот что чудом-то зовут. Чудом, царь Салтан, девица. А кого ты злиться, злиться? И вся там аркатас тетке прямо в правый глаз. Повариха побледнела, обмерла и окриела. Пошел себе
император рядом, лес! Князь Примы! Верни честь! Да, вот только подружечек,
гостей сажает за свой стол и вопрошает. Ой, вы гости, господа, долго ездили, куда? Ладно, за морем и худо, и какое в свете чудо! Королевский в ответ. Мы объехали весь свет за морем, житье не худо. Светишь, вот какое чудо! Остров нам ближе. Град на острове стоит, златоглавыми церквами, стеремами да садами. Ель растет перед дворцом, а под ней хрустальный дом. Белка в нем живет ручная, да заденется какая. Белка песенки поет, да орешки все грызет, а орешки непростые. Все скорлупки золотые, ядра чистые изумруд. Слуги белку стерегут, служат ей прислугой разной. И приставлен в яд приказный, строгий счет орехом весть. А дает ли войско честь? Из скорлупок льют монету и пускай вход по свету. Девки сыплют изумруд. Вдовы да подспут, все в том острове богатые, изов нет, везде палаты. А сидит тем князь придумал, он прислал тебе поклон. За золотан девица чудо, коли жить я только буду, чудный остров навещу, у Гвидона погощу. Тихо с поварихой! С матерью-бабой поварихой! Не хотят его пустить! Чудный остров навестить! Господин тихо говорит царит Качиха. Что тут дымного? Ну вот! Верка камушки грызет, млечит золото и в груды загребает. Рузы. Эти нас не убишь? Правду нет ли, говоришь? Свете есть. И ночь. Море. Вздуется бурливо. Заки. Воды медвой. Хлин на берег пустой. Разольется шум на береге. Я чутится на брыге. В тишине, как жаркая. 33 богатыря. 33 богатыря. 33 богатыря. Ой, все красавцы удалы. Вы
синем море ходит. Синее море глаз не сводит. Глядь, поверх текучих вод лебедь белая плывет. Здравствуй, князь ты мой прекрасный. Что ж ты тих, как день ненастный? Опечалился, чему? Говорит она ему, что... Князь печально отвечает. Грусть тоска меня съедает. Диво по земле хотел перенести армовичок. А какое ж это диво? Стурится бурливый океан. Вынет на берегу спорта. Расплеснется в шумном беге. И очутится на бреде. В чешуе, как жар горя. 33 богатыря. Все красавцы молодые, великаны удалы. Все равны, как на борьбу. Сними, дядька, черномор. Князь Лебедь отвечает, вот что, князь, тебя смущает. Не тужи, душа моя, это чудо знаю я, эти витязи морские, мне их братья все родные. Не печалься же, ступай, в гости братцев поджидай. Князь пошел, забывши горе, сел на башню и на море стал глядеть. Море вдруг сколыхалось вокруг, расплескалось в шумном беге и оставило на бреге 33 богатыря. Thank you.
Шумном беге и очутится на бреге.
чешуе золотой горя, 33 богатыря. Все красавцы молодые, великаны удалые, все равны, как на подбор. Старый дядя Черногор с ними из моря выходит и попарно их выводит, чтобы остров тот хранить, и дозор находить, и той стражи нет надежды, ни храбрей, ни прилежней. Только полно. Правда ли это? Князь со страхом ждет от
белая молчит. Но подумай, говори. Да, такая есть девица. Но жена не рукавица. С белой ручкой стряхнешь. Да за пояс не заткнешь. Услужу тебе советом. Послушай, обо всем об этом раздумай ты путем. Не расскажется потом. Князь при ней стал божиться, что пора ему жениться. Что об этом, обо всем передумал он путем, что готов. Душой страстный за царевну прекрасный. Он пешковый дед здесь. Хоть ответите мне. Может, тут, вздохнув глубоко, мол. Зачем далеко? Знай, близка судьба твоя. Царевна эта. Я! Тут она, взмахнув крылами, полетела над волнами и на берег с высоты. И царевна Thank you.
дома нас не расстался. И с живой ты не расстался. Thank you.
зверя. Все красавцы молодые, великаны удалые, все равны, как на подбор. Не смей, детка, чем набор? Царь ступил на двор широкий. Там под елкой высокой елка песенка поет. Золотой орех везет, изумрудец вынимает и в мешочек опускает. И засеял двор большой золотой скрупа. Гости дали торопливо смотрят. Что ж, княгиня, диво. Красой луна блестит. А во лбу звезда горит. А сама-то величава выступает, будто баба. Если кровь свою ведет. Садятся все за стол. Веселый пир. Пошел. Царя Салтана уложили спать.